Доброго времени суток всем. У нас тут глобальная уборка идет. Скоро у меня будет работа. Без выходных мы решили дома немножко порядок навести, чтобы было легче потом поддерживать. Меняю постель, а тут подконтрольно. Проверочная комиссия, блин. Особенно Крис. Она у нас любитель этой кровати, поэтому она прям вот бдит, чтобы все было как положено. Ну что, всем хорошего дня.